Yes. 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 Зведений розрахунок пазарка ігла 31-ї бригади Нацгвардії України діяв оперативно та професійно. Точним пострілом штурмових Су-25 був збитий. Наші глядачі попрошу відразу поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, звісно ж, поділитися цим прекрасним відео. Пане Романе, чергова сушка збита, я так розумію, на, Донець, на Донеччині Нацгвардія е використовуючи іглу, збила російську авіацію. Вот нацгвардия уже давным-давно должна была быть в вооруженных силах Украины, а не в Министерстве внутренних дел. Это боевые подразделения. Национальная гвардия выросла из в свое время внутренних войск, так называемых. И она уже давным еще раз повторюсь, давным-давно должна быть в составе вооруженных сил. Это больше 50 тысяч готовых военнослужащих, профессионалов, контрактников, то есть довольно-таки неплохо укомплектованных, наученных, обученных, и использовать это мастерство для подавления внутренних гражданских определенных вопросов, ну уж точно нельзя, тем более, когда у, у них уже в руках и танки, и иглы, и так далее, и тому подобное. Это, это стандартное подразделение вооруженных сил Украины. Молодцы уничтожили сушку иглой. Сложно. Возможно, но, конечно, сложно. Это не вертушка. Вертушка идет, конечно, раза в два-три тихоходнее, то есть скорости меньше. 200-250. У сушки скорость где-то 600-700. То есть ее сопроводить и, а тем более, из иглы выполнить такую задачу, ну, очень сложно, потому ребята, конечно, достойны всяких похвал. Пане Романе, загалом з початку року Збройні сили України зуміли ліквідувати 30 військових літаків Російської Федерації. Серед них 9 Су-25, 1 Су-57, ну і там є два 50 звісно, Іл, Ту, 35-ті Сушки, 34-ті, 13-34-тих. Загалом доробок непоганий, як для початку року. неплохо отработали тогда, когда у нас было достаточное количество боеприпасов ПЗРК и зенитно-ракетных комплексов. Мы помним, когда блуждающий «Патриот» завалил практически эскадрилью самолетов пока его россияне не повредили. То есть есть этот момент положительный в такого рода действиях. Это работа на скидку из ракетной засады Сушки Су-34 российские, в основном он по ним работал, дальность до, от 50 до, до 100 километров. То есть на этих дальностях Су-34 они подходят с кабами на высотах больше 10 километров. Их видно, как новогодние елки светятся на, на, на локаторах наших ЗРК. Потому у нас был такой, такой период, тогда, когда работали патриоты. Сейчас на, на данный момент досушек практически нечем достать. Почему? Кабы по, по сотне штук в сутки и сыпятся на головы наших военнослужащих на линии волос соприкосновения. Сейчас уже начали заходить даже пятисотки и на Харьков в том числе. То есть россияне в этом смысле наглеют как раз из-за недостатка. Зенитно-ракетных комплексов. Это это прямое прямое следствие. Ну и хороший это как раз один из основных показателей работы по в этом году по самолетам. Это уничтожение большого количества Су-34 по этой же причине, которую я сказал высоты их видно хорошо. Ну и работа по Су-25, которая тоже больше эскадрильи уничтожена с начала этого года. Это в основном ПЗРК, переносные зенитно-ракетные комплексы, уровня той же иглы, стингера у нас до десятка. Есть модификации разных производителей, все хорошо себя показывают. Главное только быть в нужное время, в нужном месте почему ваше время на, на сопровождение, на захват самолета очень маленькое, там всего лишь секунды, надо успеть отреагировать, почему расчет, к расчетам именно ПЗРК очень такое серьезное отношение должно быть в их профпригодности и в выполнении боевых задач 24 на 7, практически без отдыха, то есть они должны в режиме ожидания быть практически постоянно, самолет показывается на несколько секунд, когда его можно уничтожить. И это, это время, до этого времени надо быть в постоянной боевой готовности. Почему я говорю, молодцы НГУшники, Нацгвардии о том, что с иглы отминусовали Су-25. Пане Романе, також є підтвердження від Міноборони України про нічну атаку 23 червня. Власне в Криму був ліквідований центр космічного зв'язку. І от ці кадри 23 числа. Міноборони підтвердило знищення. А також повідомило наступне, що станом на сьогодні, 29 червня. От вони сушку підтвердили су 25 збити. Також ЗРК ОСА і дві системи залпового вогню БМ 21 «Град». І також, пане Романе, в Криму. Я так розумію, що в Криму, тому що ми з вами згадували, що Росія таємно намагається перекинути славетні свої комплекси дивізіони С 500 які коштують 600 мільйонів доларів. Є повідомлення не підтверджене, Правда, що цей комплекс дивізіон було також знищено. От ми іногда по несколька раз практично повторяємо один і той же епізод. Ну он так і йде в інформаційному потокі, і Будем його однозначно повторяти. Тоже уничтожение, допустим, космического центра, то есть центра космической связи. Сначала идет в информационном потоке свидетельство о том, что был нанесен удар по предполагаемому определенному центру. После этого в течение определенного времени, суток, двое, идет уже фото-видео подтверждение от либо участников, либо какое-то другое, то есть съем информации раз, разного уровня, начиная от космоса, то есть от спутников и заканчивая нашими партизанами. И третий раз мы уже говорим, в принципе, об одном и том же, третий раз, когда идет уже подтверждение у Генштаба. Ну так это и должно подаваться. То есть в предположение определенные фотодокументы фото и уже подтверждение, официальное подтверждение генштаба. Вот сейчас уже можно говорить на 100% о том, что а когда генштаб дает подтверждение уничтожения, он снимает информацию как минимум с трех независимых источников. После этого идет уже там приказ на награждение и так далее и тому подобное. И, кстати, финансовые вопросы тоже решаются также. же из подтверждения, потому что уничтоженная техника оплачивается, оплачивается довольно-таки серьезно. Естественно, Генштаб когда подтверждает, это уже практически стопроцентная гарантия того, что уничтоженный объект действительно был уничтожен нашими силами, ну а дальше уже проходят некоторые моменты награждения и повышения. То есть вот сейчас можно говорить, что да, действительно, отработали по космосу российскому связь со спутниками, управление спутниками, это ГЛОНАСС в основном. Это та спутниковая система, которая дает возможность россиянам наводить ракеты. То есть координаты по земле, они как раз считываются с информацией спутников ГЛОНАСС, которые передают сигналы точного времени. Там довольно-таки сложная система позиционирования, то есть разница в передаче сигналов точного времени определяется системой на системой наведения определяет свою точку в трехзначной системе координат. То есть очень сложно, но тем не менее управление было у россиян, сейчас его нет. То есть есть возможность того, что у россиян будут как минимум проблемы по определенным, по, определенным, по определенным, выполнениям задачи. Дальше добили, да, действительно, несколько было подтверждений зенитно-ракетных комплексов армейского уровня. Грады – это тоже очень сложная, сложная РСЗО, чтобы его перехватить практически, практически невозможно. Отстреливается очень быстро, разворачивается на позиции, ее поймать можно только пере, при перезарядке, если знаешь, где они находятся на данный момент. Потому 2 града минус 0. Ну и основное, конечно, это тоже пока еще не подтвержденные данные, опять же, так как мы говорим. Сначала предположение удара по Джанкою, где находились части не полностью дивизион, части дивизиона э, С-500, скорее всего, это система управления и локатор. Может быть, несколько пусковых установок. То есть вряд ли они полностью дивизион разворачивали там в районе э, того же э, в районе то, того же Дженкоя, но часть, по крайней мере, есть, и, и туда был нанесен удар атакамсами, Зараз будет в течение нескольких днів підтвердження фото, відео може бути спутник. Ну і третім разом ми вже вспомним за этот дивизион, тогда, коли підтвердить уничтожение наш генштаб. Пане Романе, також вдалося повернути ще десять наших героїв з полону російського. От власне вчора ввечері остаточно стало відомо, що цей обмін здійснили. Серед тих, кого вдалося повернути, є Наріман Джелял. Це заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу. А ми з вами знаємо, як особливо росіяни ставляться до кримсько-татарського народу. Росіяни неоднократно вже такими механізмами геноцида, расправлялись с, нашим украинским, с нашими украинскими крымскими татарами. Начиная еще с Великой Отечественной, знаем, что это такое, как, как селами и по полностью народ был перемещен в глубь России, тогда некоторые села уничтожались чисто по полностью в ноль. То есть геноцидная задача стояла у россиян тогда, и она стоит у них и сейчас – почему наших, наших соотечественников в Крыму россияне и третируют на данный момент. Вот как раз крымско-татарский -татар, крымско народ, меджлиз для россиян, это как кость в горле, они прекрасно понимают, что они будут бороться за украинскую независимость, понимая, что они, естественно, украинцы. Потому для нас важно как раз возврат такого рода наших активистов, и большое спасибо тем участникам, участвующим, привлеченным силам, которые добились этого обмена. 10 нам для нас каждая жизнь важна, каждая жизнь, которая была спасена в, как раз при обмене и при эвакуации из плена российского, это потом будущее. Будучі воїни по собі знаю, сам був в плену, Знаю, що це таке. Тому по поздравляємо спасіх і їх членів сімей з цим подарком. Пане Романе, і трішки давайте з вами пройдемося по лінії бойового зіткнення. Почнемо з північного напрямку. Що відомо, наші бійці показали кадри, як вони продовжують. Бити по оточенню ворога. Я кажу про агрегатний вовчанський завод. Ось на карті ми бачимо маленький такий червоний анклав. продовжують чи вибивати, виганяти їх, чи ліквідовувати. Ну це вже на нашим бійцям вирішувати. Але яка загалом ситуація на харківському напрямку? Вовчанськ липці? Ну от по цьому напрямку у нас доволі такі хороші новини. Ніскільки позицій було на нашими байцями. отбита и стали, стали встроены позиции сейчас нашей части в районе Липцов и в районе Волчанска. В районе Волчанска серьезная положительная динамика, там действительно идет избиение младенцев на этом агрегатном заводе. Та рота россиян, которая там хотела в свое время создать позицию, ну, она уже практически вся легла. Если там осталось несколько десятков контуженных, недобитых российских, это для россиян еще, наверное, такой еще большое, так сказать, большое число идет до уничтожения этого этого гарнизончика маленького. Не под не подходят они за счет достаточного количества боеприпасов взят агрегатный завод в оперативное окружение, так называемая такая огневая завеса, которую держат наши ребята, не давая возможности ни зайти на завод, ни выйти из завода. Скорее всего, будет проведена операция по полному уничтожению россиян. Раз они остатки сдаваться не хотят, значит они будут уничтожены. Механизм уничтожения ну, будет выбран в зависимости от ситуации наличия боеприпасов для выполнения этой задачи. Опять же, все будет в общем в общей стратегической задумке командования, которое выполняет то есть, оборону на этом участке.